Машина для производства потолочных перегородок King Grail, изготовленная по индивидуальному заказу российскими заказчиками, может производить потолочные перегородки из алюминия, железа и оцинкованных листовых материалов. Скорость может достигать 30 метров в минуту, а ширина формовочной машины может регулироваться для достижения производства различных спецификаций продукции. Для получения дополнительной информации, пожалуйста, свяжитесь с King Grail.